Большое оздоровление, у меня коленный сустав. В Стретамак ездила на МРТ. С этим снимком пришла сюда в Мелиус травматолог, он мне сразу сказал, надо менять сустав коленный. Ну, записали меня в этот, сказали, позвоним, когда прийти. И я встретилась с тобой на школьной площадке. Да. Ты мне предложила, я не раздумывая сразу взяла и сразу начала пить. Я не по капле пила, я по полчайной ложки пила. Думаю, я здорова, мне пойдет. Не хватит одной капли. Ну и все, слава богу, меня без операции, я сейчас хожу, прыгаю, приседаю и по лестнице нормально поднимаюсь и спускаюсь. У мужа, он ночью храпел, очень сильно храпел. Храп кончился, и у него ноги всегда сводило судорогой. Судороги были. Судороги кончились. Сейчас я его сама стригу, у него сзади вообще полностью волосы черные стали. Ему 82 года. Вот такие результаты у нас. Спасибо.